Уважаемые коллеги, я рад приветствовать участников первой международной научной конференции, посвященной эволюции отношений России и Пакистана в условиях меняющегося глобального миропорядка. На протяжении последних лет Москва и Исламабад последовательно выстраивают курс на активизацию сотрудничества по всем направлениям, включая гуманитарную сферу. Постоянный диалог в области науки и высшего образования выступает прочным фундаментом для лучшего взаимопонимания между народами наших стран. Подтверждением этому служит сегодняшняя конференция, организаторами которой выступили ведущие вузы: Федеральный университет Урду и Казанский Приволжский федеральный университет. Совместными усилиями профильных министерств, нашего министерства и наших пакистанских коллег, ведется работа по совершенствованию правовых рамок для нашего взаимодействия. В фокусе внимания 3 проекта межправительственных соглашений по линии высшего образования, научно-технического сотрудничества и взаимного признания квалификаций. Особое внимание уделяется развитию академической мобильности. Мы наблюдаем последовательный рост интереса к российскому образованию у пакистанских студентов. В текущем учебном году в России обучается свыше 1000 граждан Пакистана. Из них почти половина в рамках так называемой квоты правительства Российской Федерации. По сравнению с 2020 годом, то есть за 5 лет, численность обучающихся увеличилась почти в 5 раз. Продолжим мы в дальнейшем оказывать содействие пакистанским гражданам, молодым людям в получении российского образования. Драйвером для более объемного научно-образовательного сотрудничества между нашими странами выступает взаимодействие в рамках Шанхайской организации сотрудничества. Отмечу, что в октябре прошлого года в Исламабаде Россия приняла председательство в Совете глав правительств ШОС. Особое внимание мы уделяем реализации совместных многосторонних научно-исследовательских и инновационных проектов в рамках организации. Символично, что запуск данного механизма планируется в этом 2025 году, который объявлен годом устойчивого развития Шанхайской организации сотрудничества. Убеждены, что результаты совместной научной деятельности будут способствовать экономическому росту региона на международной арене. Уважаемые коллеги, я уверен, что сегодняшняя конференция станет новой, востребованной экспертной площадкой для выстраивания конструктивного диалога между Россией и Пакистаном в сфере науки и высшего образования. В ходе мероприятия будет представлено более 100 докладов, посвященных различным аспектам двусторонних отношений. Желаю всем участникам активной и плодотворной работы, реализации намеченных планов и новых успехов. Благодарю за внимание.